Голландська благодійна організація Кордейт та Карітас Україна запустили проєкт підтримки переселенців та людей, які мешкають у буферній зоні проведення АТО на сході України. Цей проєкт стартував у лютому 2016 року. Одна з частин цього проєкту це забезпечення потребуючих паливу. Під час роботи проєкту 950 родин отримали дрова та паливні брикети. Сельское хозяйство, оно сейчас в частных руках. Это, будем говорить, несколько крупных владельцев, которые арендуют землю. И задействовано людей в работе очень мало, ну, единицы. Значит, тем более сейчас все это делается при помощи техники, людей надо очень мало. А больше ничего нет. Людям работать негде. Люди предоставлены самі себе і виживають от, благодаря у вас. В рамках проекта «Карітас» наймає людей з числа мешканців сіл, які допомагають розвозити брикети потребуючим за кошти Cash for Work. Я зараз залишився з сином. інші уїхали. Тут же АТО у нас. Двоє, два інвали живуть. Но мы не жалуемся. Слава Богу, что пенсию дают. Слава Богу, вот это дали. Тяжеловато, но мы выживаем. Спасибо за помощь. С родителями сейчас живу. Трое деток, два мальчика и девочка. Спасибо большое, что помогают. Тогда вчера позвонили, сказали пойти получить. Где-то работаете? Нет, пока дома, в декрете. Полтора годика девочки. Аня. Семь. Я многодетная семья, мама. Угу. У меня трое сыночков. Где-нибудь работаете? Нет. Я младшему сыночку вот. послезавтра два годика будет. А вчера среднему четыре исполнилось. Это старший сыночек. Восьмилетний. Да, Аня наша. Шумно. Хотелось бы уже тишины в конце-то концов. Давно был у нас обстрел вот, тем летом. Я как раз в огороде помидоры собирала и начался обстрел. Успели с детьми в подвал спуститься. Шиф шифера не было, двери тоже выпали, по окна все попадали. Помощь перед родителям, так как инвалиды, от государства помощи нет. Спасибо организации, что есть такие. Сейчас очень тяжелое время. Людям очень тяжело все достается. Большая семья у вас? Семья небольшая, но мама уже больше 20 лет мне прикована постели, поэтому помощи никакой. А это большое будет подспорье, конечно. Спасибо, Карита, за помощь. Спасибо, Карита, за то, что помогли нам. Да, спасибо вам, что не забываете. Спасибо за помощь. Мы ну, благодарны вам. Пусть Бог благословит вас за доброе дело. Спасибо.